Всем привет, ребята! В этом ролике я расскажу вам, как улучшить звук своего AirPods на айфоне. При меня iPhone 7 Plus и китайские AirPods. Они играют как оригинальные AirPods. Чтобы это исправить, мы заходим на настройки, точнее в настройки, переходим в вкладку тактильные сигналы безопасных наушников. И здесь будет у вас, наверное, так будет, у вас включен этот тумблер. И этого мы должны это выключить. Выключили. И переходим в основные. Нет. Универсальный доступ. И аудиовизуализация. И отключаем, вот так будет тумблер включена, и отключаем монозвук. Все, у вас пропадет этот шум, хрип, все проблемы с звуком будет исправлен. Все, спасибо за просмотр. Если в этом ролике будет набираться хотя бы лайк, я научу вам, как улучшить звук при разговоре в AirPods. Всем пока-пока.